В общем, купил игрушку для Коли, а собирает папа. Да? Скажи, что собираешь? А где коробка? Такой вот мини-конструктор купил для Кольки. За 50 рублей. А собирает папа. Ты собрал ребятенка? Глянь. Леш, тебе нравится? Да. Коль тоже он собирает. А Коль что собирает? Ну-ка, покажи. Человечек собираешь? Человечек. Глянь, видишь, он собирает. Ой, рука. Рука, а что он с ней? С рукой, что? Вот это. Вот что у нас получилось. Без одной руки только. Давай, покажем. Да, Ну расскажи, что это такое? моё. Ну покажи. Я моё. Ну покажи вот сюда. Моё. Да вот сюда. Подожди. Солнышко. Вот так вниз. Во. Кто это? Ну, поверь. Дядька? Теточка. Дед. Всем принес Дед Мороз? Всем принесешь? Да, принесу всем подарок, молодец. Оля, расскажи, где ты сейчас был? Расскажи, Дядики. что ты делал? Я. Танцевал? Да, и Мороз. Дед Мороз танцевал? Еще А что он тебе подарил? Подай. Покажи. Вот подарки. Ты рад? Да. Пойдем. Покажем, что Дед Мороз в садике подарил Коленьке. Смотрите, какая штучка. И ей можно рисовать. Да, Коль, попробуй. Давай. Нажимай на кнопочку. Давай. Вот. Как рисует, да? А потом она исчезнет. Есть еще такие трафареты. Это нам подарили в садике такую штучку. Это ее надо в темноте смотреть. Доска такая, потом исчезнет все. Ну, мы, конечно же, лопаем шоколадки. Вкусно. О, видите, свет включен. И все пропало. Такая вот штучка. Сейчас покажу. Купили мы сегодня елочку. Коль, тебе нравится? Дубль 2. Купили мы елочку. Смотри, какая красивая. Ну, мы небольшую решили. Коль, тебе нравится елочка? Все, заноси. Коле нравится играть, снежки пинать. Сколько у нас с крыши нападало снега. Все, нависло. Вчера была оттепель. Все нависло. Красиво. Сейчас буду держать, давай. На окошках рисунок. У нас метель. Вчера была оттепель, а сегодня уже метель. Лёшка снег счищает. Вот уже сколько счистил. Еще с этой стороны. Ну, сегодня еще нам тут наметет. Машина уже вся в снегу. Че, Лёш, тяжело? А? Что, тяжело? Тяжело? В смысле, что тяжело? Не, знаешь, сколько счистил, много. Ну ты попробуй, скажешь, тяжело. Да мне прям это. Хорошо. Я пробовала, мне тяжело. Хорошо все вообще. Типа- Метель. Да метель вообще. Завтра нам тут наметят. Да это прям вьюга. Ветерища. Ой. Кашка поросяткам запаривается. Вот такая вкусная кашка у нас будет.